Всем привет! Продолжаю это свое видео, которое я уже первую часть выложил. Так как оно, не хотел уже дальше снимать, я имею в виду больше этого видос делать, так как уже там было, по-моему, 20 минут. Поэтому не захотел больше еще делать. Разделил на две части. Думаю, так и нормально, больше 20 минут. И не надо делать, поэтому первую часть уже выложил. Сейчас стою на первой разгрузке. Вчера сразу выгрузился, приехал, повезло мне, выгрузился вчера сразу. До 10 они работали, в половине я был здесь. Поэтому все кабанчикам надо было быстро, то что им домой. Поэтому я, в принципе, и не снял на разгрузке, что и как происходило. В принципе, я уже, по-моему, там снимал, поэтому как-то повторно снимать тоже как-то, не это. Ну и сейчас, что я, помылся, то все, сейчас Чайковского засифонил. Попью сейчас чай. И выезжаем на Ауди, Ингольштадт. Поедем в Ауди. Посмотрим, может, что-нибудь там засниму. Как там получится, не получится. Но туда мне всего один бокс идет. Почему-то. Раньше мы, полные машины туда возили несколько раз в неделю. Сейчас почему-то всего один бокс. Не знаю, с чем это связано. Ну, как-то так. И потом едем дальше. Ладно. Пью чай. Выезжаем. Подъезжаю к Ингольштадту. Здесь легковые нифига уже не едут, мешаются. Но в принципе время у меня есть, но охота пораньше скинуться сегодня. Может быть, получится сегодня загрузиться и завтра уже ближе к обеду дома. Но это опять же желание, но как оно будет, никто не знает, поэтому загадывать не будем, едем. Сначала выгружаемся, а потом уже смотрим, как оно будет дальше. Заехал в Ингольштадт, со всех сторон машины продаются, в основном ФАВ Ауди. Кто бы сомневался, раз стоит завод Ауди в этом городе, соответственно, везде будет продаваться и Ауди на каждом шагу. В принципе, так оно и есть. Снимаю. И с этой съемкой заехал, вообще знаю, по идее, где находится Audi, как туда ехать со всех сторон. Уже сколько раз я здесь был. И так, что снимаю, профукал, все свои съезды, короче. И еду здесь вообще кругами. Труба, короче, да. Заодно поснимаю чуть-чуть город Ингольштадт. Едем дальше. Пробираемся козьими тропами. По идее, говорю, там широкая такая дорога. С любой стороны, вроде, как не подъедь. Но нет. Просто нам не по камильфонам просто ездить. Надо устроить себе геморрой, Ёперный театр, Ну, в принципе, ничего страшного. Пару минут больше, пару минут меньше. Неохота, конечно, кругами, но иногда бывает. Увлекешься, съемкой и усифонишь куда-нибудь не туда. По идее, вот такая должна широкая дорога везде быть. Но едем, короче. Осталось 2 километра. Так, вот она начинается. По левую и по правую полосу везде этот завод Audi все длится. Это, конечно, не везде они машины собираются. Где-то их не парковки, где-то их не лагеря. Много их офисов. Сейчас фрагментами засниму завод. В принципе, так как многие представляют, на завод он сильно так и не похож, чтобы там трубы торчали, дым херачил или еще что-нибудь. Такого не это, так что. Еду сейчас, засниму чуть-чуть. Вот они пошли. Офисы сначала идут. Все это к Audi относится, все это Audi и есть завод. Едем туда дальше.
И сейчас начнется уже справа, по правую или по левую сторону опять же разгрузки, где загрузки, где собирают они машины. Вот здесь вот вправо через Тор-10. Тоже здесь они, я не знаю, правда, что они здесь собирают. Вот в этой, с левой стороны мы здесь выгружаемся в этой хале. Если мне не изменяет память, они там собирают Q3, по-моему, Q2, Q3, что-то такое. Если я говорю, если я не ошибаюсь. Пару раз спрашивал у них, но уже давно было, поэтому могу и ошибаться. Вот машина вывозит от них бампера. Видать, здесь по месту перевозят с хали на хали. Так, подъезжаю сейчас там, где надо грузовикам всем оформляться, ЛКВ. Вот он стоит, ЛКВ Паркплец, ГФУЦ-2. Съезжают, по идее, должны здесь все съезжать и оформлять документы, прежде чем ехать под разгрузку. Едем сюда, оформляемся и посмотрим, что скажут. Потому что разгрузка, по идее, у меня Zeitfenster сегодня заказывали мы на, сколько там стоит, на 9 утра. Но я не знаю, подтвердили они на 9 утра. Бывает такое, что не подтверждает 12 и того часов позже Zeitfenster. Поэтому посмотрим сейчас, что они скажут. Ну, вообще у меня один бокс. Надеюсь, может быть, промежутки затянут, кабанчиком мне розетуют. Ну, посмотрим сейчас. Сначала оформляться надо идти. Иду оформляться, посмотрим, сейчас смогу что снять, сниму. Других, конечно, посторонних людей снимать не буду без разрешения, поэтому посмотрим. Народа если не будет, сниму, как все это происходит. Здесь вот Лергут грузят, загружают они. И вот сюда идем оформляться. Че, подходим сюда. Листки, заполняем их. И заходим. Ну, короче, сдал ей бумаги, получил вот такой вот пипер. Сейчас они сделают, потому что мне цоль надо делать. Как цоль сделают, она говорит минут 10-15, запишит и идти обратно за бумагами. Но, скорее всего, говорит, сразу сейчас меня разгрузят. То, что, говорит, у них сегодня немного работы. Спросил у нее, почему вот так мало они заказали, всего один бокс. У них, оказывается, проблема сейчас с деталями. То, что многие машины в Италии зависают, поэтому, говорит, на прошлой неделе они вообще работали там, курсарбайт, я не знаю, как по-русски это, короткая работа или как она. И это, на следующей неделе опять такая будет. Так что это проблема не того, что машины никому не нужны, не покупают, а того, что деталей нету. Ладно, ждем, как запишет, идем за бумагами. Ну все, запищало это, приблуда. Пошел, забрал бумаги, бумаги готовы, вот, заполнял там номера, дату, фирма, то все, и вот номер, вот этот вот надо задавать, ID номер. Все, теперь еду чуть-чуть обратно, здесь, по-моему, километра 2-1,5 до того, где мне будут выгружать это хали. Но говорю, здесь вообще тишина, что-то спокойно, блин, то что деталей не хватает, поэтому много продукциона стоит, говорит. Вот вам и корона. Специально это все делается, специально, чтобы, блин, на колени отпустить нафиг немецкую аутоиндустрию нафиг. Засранцы, блин, задолбали уже с этой своей короной чертовой. Ну ладно, как бы оно там не было, жить надо дальше, работать тоже. Так что едем, выгружаемся и летим на следующую. Следующая разгрузка у меня отсюда 180 километров. Погнали. Вот вид с моста здесь. Завод. Ну, сильно не видно, но вот эти вот все, что вот эти вот постройки, это относится все к Audi. Вон там впереди гаражи. Здесь они тоже с этой стороны поближе есть. Вон они тоже стоят. Но наполовину сейчас пустые, так как многие сидят дома. То, что деталей нету, работы мало. Вообще огромный завод. И вот впереди, вот это с правой стороны здание, это мое, где мне выгружаться. Стоит машина, сейчас подъеду, узнаю у него, что он стоит, куда он. Заезжаю вот в это хале. Ну да, запчастей полно.
А работы нету, других, походу, составляющих не хватает. Поэтому работа стоит, как видно. Так, ладно, иду оформляться. Здесь вот это, но это уже пустые боксы стоят. Видать, не вывозят. А вот это вот я не знаю, тоже, наверное, пустые или полные. По-моему, пластик просто внутри лежит. В основном здесь хали полупустое все время, а сейчас, как видно, полно. Ладно, иду оформляться и разгружаемся. Все, иду к машине, открывать сейчас машину буду. Он говорит, сейчас сразу подъедет, снимет мне один бокс. И все, выезжаю. Всегда бы так было. Стоят какие-то детали, правда, я не знаю, что это такое. И дофига вот их одинаковых. Вот они стоят, боксы все. И вон там, вон дальше конвейеры стоят, люди вон работают. И там уже собирают машины. Ну вот и все, выгрузился. Подъезжаю сейчас к этой будке, опять к ним подъеду, заберу бумаги. И здесь я готовый. Кабанчиком быстренько разгрузили. Офигенно, всегда говорю так. И вон они собирают, вон там машины. В Германии тоже вон местами как красиво. Правда, тоже вон старые дома стоят. Ну, не без этого. А так, офигенно здесь. Подъезжаю к последней разгрузке своей. И сейчас прислал мне загрузку сразу. Как выяснилось, буду я там же и грузиться комплектом. Ну и плюс еще потом 2 загрузки. Скорее всего, будет здесь рядом. Сначала едем выгружаться, грузиться здесь, а потом уже будем смотреть по обстоятельствам. Еду пока, блин, на улице ветер сумасшедший. Обещали шторм, блин, но вообще что-то фигово, блин, пока еще не груженный. Всего, блин, 7 палет загружено, немного веса. Кидает труба, блин. Еще быстрее бы загрузиться, а там уже пускай хоть закидает. Ладно, едем. Блин, как всегда, закон подлости. Подъезжая к разгрузке, блин, здесь такой ливень начался. Ну, это, говорю, закон подлости. Так, у меня опять здесь маленькие изменения, потому что здесь груз, сейчас позвонили, не готовый здесь. Будет готово вроде завтра 7 утра. Поэтому поеду, загружу другие 2, они здесь все рядом, в радиусе 40 километров. Загружу их, завтра 7 утра гружу это здесь и прямиком домой. Как-то так, бывает и такое. Ладно, что, разгружаюсь и едем грузиться. Так, ну что, я выгрузил. Сейчас не снимал, стоялись, просто с ним разговаривали здесь. Выгружает, который это
наш брат, русский немец тоже. Анатолий вроде его зовут, блин, извиняюсь сразу, если это, блин, насчет именов у меня имен бывает такая засада, что не всех запоминаю, ну не суть. Вот тоже он говорит, вот они здесь делают детали, как я уже говорил, для Мерседесов, для BMW, вот все подготавливаю там. И сейчас с 1 апреля 60 человек только с этой фирмы будут у них увольнять, а их в Германии 2 или 3 такие фирмы, там тоже будут увольнения, плюс в Швейцарии еще и в Норвегии. Фиг его знает, куда дальше это все приведет. Ну ладно, едем, что, потом все снимаю. Загрузил 2 загрузки, я уже ничего не снимал, то что везде все быстро происходит и надо самому помогать. Иду в магазин, сейчас здесь на юге открылись магазины обувные, всякое такое. Вот здесь стояла реклама, марочные типа, обувь дешево. Ну иду посмотреть, все равно надо чуть постоять. Иду посмотреть, что там вообще. Сейчас глянем. Вот как видно, и Интерспорт открыт, у нас еще все закрыто на севере. И вот такой еще магазин. Идем туда. Все открыто, все продается. Сейчас сравним цены, посмотрим вообще, что стоят они. Офигенно, блин. Как будто и коронавируса нету. Так, ну что, все, я сходил в магазин, пришел в машину, едем, короче, еду в душ. На Автохов сейчас едем. Схожу там в душ и поеду уже напрямую на фирму, где мне завтра утром с утра грузиться. И оттуда я уже за раз, ну я имею в виду за завтрашний день, дохожу до дома. Так что едем сейчас, говорю, на Автохов нашел. Схожу там помоюсь, то все, блин. И потом уже по дороге остановлюсь, куплю курочку рябу. Ну, жареную курицу я имею в виду. И все, и поедем потом туда на место стоять. Там умыться-то есть, то все, где, а вот душа такого нету, поэтому душ надо всегда. Чистота залог здоровья, как говорится. Так что едем сейчас на автобан, вернее, не на автобан, а на Автохов в душ. Погнали! Автохов здесь места еще дофига, но еще рано. Иду показать вот в душ. Вот покажу, здесь стиралки здесь стоят на улице сразу. Кто хочет, вот заходит, шмотки кидает деньги и стирает вещи свои на разных языках. Вот касса, как видно, блин. И пошел стирать, сушить все, что хочешь. Ну, вот заходим в душ, умывальники и души. Кабинки, ну беспонтовые, короче. Сейчас глянем. Ну не, большой, в принципе, просторный. Ладно, моюсь. Можно покушать, как видно здесь. Как видно, можно здесь и покушать, блин, и сидеть даже за столами. Офигеть. У нас на севере еще пока такое нельзя. Стоит тренажеры, даже можно заниматься вон. Пресс качать, руки, подтягиваться турник на улице. Ну и вот для ног еще. Все, короче, выезжаем, помылся в душе, еду теперь на загрузку. Ну и делаю там паузу, сейчас по дороге остановлюсь, как уже говорил, куплю курочку рябу. И все, и делаю там паузу до завтра. Пошел сейчас в душ мыться. И постоянно мылся и смотрел на дверь нафиг. А все почему? То, что на этой, когда вот вчера, да, вчера рассказывал наш немец с нашей фирмы. Но опять же, немцу верить, хрен его знает, правда нет, но с его слов. Пошел он в Германии на двойке на автобане Цвайдорфер-Хольц или какой Раштеты там или Автохов, пошел мыться, короче, взял ключ, пошел в душе моется, короче, и это
Раз открывается дверь, входит румын со здоровой отверткой. Ну и типа, как я понял, угрожая отверткой, хотел свистнуть, ну, забрать у него, короче, вещи все, там, телефон, портмоне, то все. Но это вроде как, говорит, не растерялся, дал ему в нос, разбил ему нос, и потом кто-то там проходил, и вместе они скрутили, вызвали полицаев. Вызвали полицаев, ну, то все. Но опять же, я говорю, это рассказывал немец, не знаю, можно верить, нельзя, потому что они еще те сказочники, потому что, я говорю, немцы, они после Второй мировой войны, как проиграли, любого шороха шугаются, ну, правда, не все, но в основная масса, но не знаю, короче, за что купил, зато я вам его и втюхал. Ну, бывает всякое, да, поэтому, как, если это все-таки правда, то уже видно, что даже в Германии уже не настолько безопасно, а раньше они еще говорили, вот, типа, в России там, немцы так говорили, в России там, что, типа, опасно, могут там остановить, там, товар забрать, то все. Далеко ходить не надо. Здесь в Европе еще похлеще бывает, нафиг. Сколько было такого, что травят газом, брызгают газом в машину, ты лежишь, делать ничего не можешь. Угоняет машину вместе с тобой куда-нибудь нафиг, если груз ценный, разгружает, бросают там где-нибудь стоять и все нахрен, не сваливают, бля. Или вообще и того хуже, выкинут с машины, бля. Тебя нафиг, заберут машину. Такая тоже, и очень много таких случаев было по Европе. Особенно вот Франция, туда вот. Так что, как говорится, волка боятся в лес не ходить, да? Любая профессия опасна, любая профессия, если, смотря с какой точки зрения, опять же, посмотреть. Поэтому, как-то так. Просто решил рассказать историю вот эту вот, как мне поведовал немец. Ну, не знаю, говорю, насколько правда, нет. Будем верить. Ладно, едем тем временем дальше. Кушать хочу, как слон, бороться, как это, блин, да. Но осталось мне чуть-чуть здесь. За огородами уже километров 20, и я на месте. Ладно, едем. Уже 48 минут еду, короче, вот по этому штау такое здесь. Здесь постоянно в этой штау здесь на шестерка, это Хайльброн. Постоянно здесь такая гомосятина. Единственный плюс, мне торопиться никуда не надо. Сейчас дает 20 километров и на паузу, но охота, конечно, пораньше, но ничего страшного. Бывает. И здесь вот постоянно вот такая фигня. Вот сейчас я уже еду 48 минут, проехал, ну пускай километра 3-4 максимум. Попандос какой-то. И вон дальше оно, как видно, идет так до сих пор. Легковые едут, грузовые нифига. Все почему? Потому что многие не могут ездить даже в штау, блядь. Выбрался из этого штау, подъезжаю уже к загрузке. Сейчас где-то там была курочка ряба продавалась. Сейчас посмотрим. Вон она стоит, да, продаются они. Блин, надо только припарковаться тогда где-то здесь. Вон она стоит, продают ее. Курицу. На Баухаусе, блин, вон она. Надо тебе только где-то стать. Папандос, блин, там нигде не станешь. Сейчас я крутанусь здесь. Поеду обратно, посмотрю. Может там до этого можно было где-то стать. Блин, надо курицу взять обязательно. Хавать хочу, блин, пипец. Припарковался здесь так на бордюре, встал. Пофигу, я быстро взять и дальше. И вот иду на парковке, стоит она. Курица, ряба. Блин, что только не сделаешь ради хавчика. Как говорится, кишкомания хуже наркомании. Раз попробуешь, хрен спрыгнешь. Ну все, вот я остановился. Буду здесь ночевать.
Вот моя еда на сегодня. Помыл, взял картошку и пол курицы. Почему пол курицы? Потому что диета. Ладно, все, я кушаю. И всем до завтра. Пока. Блин, сижу в машине, решил вот это вот заснять. Не знаю, будет видно в камеру, нет. Пипец погода на улице. Льет. Охренеть. Ветер такой сильный, блин. Порывистый. Я не знаю, будет это все видно. Нет, как оно. Блин, это вообще трубас. Конец света нахрен. Заливает конкретно.